Всем добрый день. Ну что, шеф натаскал мне коробки, теперь можно делать камин. Я связала боковые коробки по 2 в высоту, то есть склеила скотчем бумажным для ремонта. И вот верхняя часть у меня получается, если из 3 коробок, очень широкая, поэтому я буду здесь наметила обрезать половину, то есть 2,5. И затем здесь скотчем тоже буду вместе склеивать. Сейчас это просто у меня наброски. Затем я буду обклеивать потолочкой и специальным плинтусом для потолков. Красивым таким резным. А пока выглядит вот так. А еще у меня происходит чудо чудное, диво дивное. У меня же пистолет взорвался, да, вы знаете. Вот я чуть руки не обожгла. Но главное, дочка переезжает, она сказала: мама, мне пистолет не нужен, и подарила свой. И теперь тадам, я как раз хотела идти покупать. Дочка не захотела больше пользоваться, говорит, некогда, и подарила. Еще мне нужны были мягкие кисти, она мне тоже их подарила. Причем не зная, не ведая, что они мне нужны. Представляете? Еще подарила клей ПВА. Она занималась немножко рукоделием, но теперь вот все мне отдает. Мне как раз все это надо было. Все, все, все. И еще просто, я говорю, чудо, потому что все, что мне нужно было, все мне досталось по наследству. То есть в подарок от дочери. Обычно в Икее продают прозрачные тарелки. Я и поехала, чтобы ее взять, но их там не было. А дочка мне в коробочке приготовила все. И вот все отдала. И там была тарелка. Почему я хотела прозрачную тарелку? Потому что я хотела вам показать обратный декупаж. Красивый, как его делают. Вот скоро весна. Как только перешагнем мы сейчас в январь, и потом быстро побежит время. Мы будем готовить уже поделочки красивые к весне, и поэтому эта тарелка нам пригодится. И еще как-то летом я показывала, что я купила вот такие шикарные 2 бокала. И раньше там было тоже блюдо или поднос, но мне оно не досталось. Я, конечно, приуныла немножко. Жалко, бокалы есть, подноса нет. Посмотрела я в коробочку, которую мне доченька передала, а там, посмотрите, поднос. Поднос, о котором я мечтала. Вот теперь полный комплект. Ну разве это не чудо, скажите? Ну разве так бывает? То, что человек хочет, мечтает, и вдруг он все это получает. Ну просто чудо, по-другому не назовешь. Вот такой красивый летний. И теперь на балкон я мужу буду приносить вкусняшки летом. Почему летом? Даже уже ранней весной. Тепло оденемся и пойдем сидеть, нюхать воздух. Загорать на солнышке. Да, у нас тут солнце рано начинается. Уже, наверное, в феврале бывают такие яркие солнечные дни. А еще я такой художник. Мне бы руки оторвать за мое художество. Это злая шутка, извиняюсь. Когда-то я рисовала картины акриловыми красками, яркие такие. Было все по стилю, у дочки соответствовало. Ну а теперь, говорит, я уже взрослая, это все отклонила. Ну и понятно, сколько ж можно жить, уже 12 лет этим картинам. Я их сейчас вам покажу. В свое время картины казались очень красивыми и оригинальными, да еще если ваза такого яркого розового цвета, да, стояла с белыми ветками, здоровыми такими высокими, и украшения соответствовали, то это было очень нарядно. Можно было повесить их вот так, а можно и по-другому. Можно вот так, а можно было одну повесить, другую поставить прямо на пол возле шкафчика. Или, как у моей дочери в комнате висели, я сейчас их соединю и покажу. Это получался такой паровоз. Смотрелось, ну, просто очень-очень красиво.
Вот, маленькие думки снизу были на кровати такого же цвета пинк или фуксия, да, розового, какие-то оранжевые отделочки. Ну, в общем, вот такие каляки и маляки. Но сейчас я подумаю, куда их деть. Что-то жалко мне их выкидывать или что-то кому-то отдавать. Да, хорошо. В общем, я подумала, ну вот и все, с чем я хотела вас познакомить. Чудеса, каляки-маляки, недоделанный камин или даже начатый камин. И как только у меня будут нужные материалы, я буду делать вот дальше и показывать вам, как же он будет выглядеть. Он не будет белый традиционный, как у всех. Если честно, не люблю белый камин, извиняюсь. Но у всех вкус разный. Я сделаю на свой лад, как я это вижу сама. Поэтому, когда я сделаю его, не знаю. Факт то, что я уже начала, и кому интересно, заходите на мой канал. Еще не знаю, сказала ли я вам. Коробки должны быть по толщине все одинаковые. Вы видите, спереди камина площадь абсолютно ровная. По ширине, по высоте. Вот, и потом уже я буду приклеивать потолочку. Ну вот, в принципе, и все, о чем я сегодня с вами хотела поговорить, поделиться моими радостными моментами. Ой, интересно, как глаза вот эти розы. Почему-то я сразу вижу что-то. Какое-то животное как будто. Ну ладно, повеселились и хватит. Так, девчата, мне пора готовить кушать. Сейчас время 1:30 обед. Поэтому я не прощаюсь с вами. Девчата, сейчас обидятся мальчишки, обидятся молодежь. Так, дорогие зрители, время обеденное. Я пошла готовить. Сегодня у меня карп и вчерашний овощной брокколи-супчик. Так что надолго не прощаемся. До скорой встречи, мои милые. Люблю вас, дорогие мои. Спасибо за то, что поддерживаете, за ваши комментарии, лайки, дизлайки, за то, что мы с вами ругаемся и миримся. Ну, прям как в настоящей семье. А кто зашел первый раз, подписывайтесь и входите в нашу дружную семью. Видео будут еще интересные, потому что, знаете уже сколько каналу лет? 2 года. Каналу почти 2 года, и поэтому уже немножко опыт появляется. И я вам обещаю что-то придумать, сделать интересненько. Ну да ладно. Всего хорошего. А пока. Пока.